Друзья и гости моего канала, всех приветствую! Сегодня мы будем готовить гороховый супчик с копченой грудинки 200 грамм, грибами 150 грамм, 2 плавленных сырка, картошка, морковка, лук, чеснок и предварительно 200 грамм сухого гороха мы замочили на 3 часа. Сейчас забрасываем варить горох. Кто не знает, для чего мы замачиваем горох, я сейчас объясню. Чем больше горох стоит в воде, тем больше он напитывается влаги и быстрее варится в супе. В небольшом количестве масла обжариваем грудинку с чесноком. Три минуты обжаривали мясо с чесноком, забрасываем морковку с луком. Обжарили морковку с луком. Добавляем 2 столовые ложки кетчупа. Будем обжаривать 5 минут. Горох хорошо разварился. Смотрите, какой он уже сваренный. Забрасываем картошку. Забрасываем морковку с луком и копченым мясом. И забрасываем грибы. Забрасываем приправы: хмели-сунели, лавровый лист. 2 штучки и соли по вкусу. Я добавляю пока пол столовой ложки. В суп добавляем плавленый сыр. Суп практически готов. Добавляем зелень. Накрываем крышкой и дадим настояться. Друзья и гости моего канала, может быть кто-то из вас не любит гороховый суп, а попробуйте приготовить по нашему рецепту. Я уверена, вам он очень понравится. Если вам понравился наш рецепт, поставьте лайк. Напишите в комментариях, как вы готовите гороховый суп. А мы еще увидимся. Пока-пока!